змее называется стихотворение. Ты не старая, ты подземного мира житель, две дверная, ты хранительница очага моего во тьме ночи. Ты старуха разве, ты ненаглядный мой червяк, ты мой чебурек съестной. Богиня моя змея, ласковая ваша чешуя, спи, моя лошадка безмозглая. Потом он плеточкой побил, проворная, умная. Да, мой орел, хоть и гордый вы, я стрелой пронзаете самые разные темно-туманные миры. Рыбка, не самостоятельно плыви по чужим следам. Тогда он рыбку целовал, миловал, уговаривал. Встретились две рыбки, и открылся поток. Зеркало убирай. Он говорит, садись мне на спину. Уселся он, не катай чужих людей. Спите, моя лошадка могучая. Да не твоя. За хвост ее схватил тогда. Ах, лошадка летучая. Я орел великий, я с тобой летаю. Лейся, молочная река, лейся поверху небес. Воскрес! Лейся, молочная река, лейся на нижний мир. Здесь я командир. Он выкликивал, ты рыбка всюду бываешь, ты змея подколодная, ты спи, жёлоб сердца не зарастет, аржан сердца еще оживет. Взяли головой об стену приложили, и он упал весь в крови. Лежал, на груди черви ползли, они взвивались, пересекли кресты и ведра с железной водой. Цепь загремела, с него сняли цепь, лицо очистил синькой, вышел, как белый лес. Пришел, как рисовые поля, что ли, много где было, здесь не очень много. Я гору увижу, я с горой поздороваюсь, меня на палках подняли, дождь ведь не остановится, потому что там сила какая-то была другая. Они черта спрятали и пилили ножом, потому что у меня в животе сияло жало небесное, во рту сверкало жало неземной красоты. Я, конечно, не умру без разрешения властей. Я найду себе кольцо и злую избу. Я на берегу лягу, как женщина, с лицом игривым, одной рукой под ручку держащая друга, и эта змея тоже с одной ручкой подружка. Много голов птичьих, все утки и стервятники и разные другие, страус, письмена жучьи с черным тавром, и щелью вдоль кривой палкой затворю стыд человеческое, большими камнями буду измерять. Буду ходить страшненькая, маленькая, с кривой улыбочкой, буду смотреть в небо серое, чертить хорошие стрелы в вышине, буду красоваться среди синей грозы, выскакивать из гнезда не очень большого, буду рыженькой полоской шептать о любви. Сар, сар, вы уйти должны, у вас, может, три ноги травяные, три ноги у вас деревянные, может, железная шея у вас, говорю, вы мясо едите, вы травы кукушки касались, ваше туловище оживает красотой. Лошадь с шестью ногами, лошадь с хвостом костистым, лошадь травяная, с головой почти птичьей, язык ваш завернут клубком, глаза отводят молнию, дождь вызывающее змеиное сокровище изо рта выкинуло алмазы. Хождение с метелками запрещено, хождение с собачкой разрешено. Зыбкое само себя переворачивающее в глубине, озевающее существо воды. Они сказали, мама, нет, огонь ходил цветками, они под ногами потеряли медное кольцо, человек с крыльями петуха привел воду к белым зверям, человек в юбке с лентами свил гнездо посреди ветряных калиток, это маленькое змеиное сердце соединило связь. Они сказали, огонь не вернется, они под ногами тряпками завивались, они хватали сыр через отравленную соломинку. Женщина с двумя зеркалами принесла железное ведерко, женщина с медным туловищем привела двух коней назад.
Сверху началось с ваших сокровищ резиновых. В черных очках, бесценного одеяния, в простом, присущем местной земле виде, ветерок черноватый, поземкой вился над деревенской улицей. Красное, черное, белое тело спускается вниз по этажам, ищет утешение, утоление внутренней, борющейся множеством медных рук, уносящих поток солнечной реки из семьи солнца, царя жизни. Желтая река, постигающая безмолвие через советы слабого, едва различимого ветерка. Каждое слово соединили в песню Богу. Хочешь раздавать слова? Хочешь составить свой букварь? Хочешь научиться говорить сквозь, через жизнь железную? Они железными шарами, гроздями учили говорить заново, учили молчать годы и годы, учили бегать зайчиком, летать, как маленькая белка, смеяться, как воробей. Рыжая девушка, чьи маленькие руки показывают путь солнцу, чьи крошечные пальчики мгновенно указывают направление начала корней, чье мерцание среди веток кедра доводит до бесшумного ливня где-то за горами. Они не взяли меня в оргкомитет. Я улыбалась вещественно, щелями своего смятого рептилиего лица. У меня ноги были тройные, сердца крашеные, лишних не было вообще. Контейнер, яйцо ставил, в котором морское дело отражалось все целиком возле золотого котла огня. Ворона на дерево поселил в дни жаворонков весенних. Глаз ястреба сверкнул рядом в дни жаворонков весенних. Летайте, троекрылые, уходят на дерево и возвращаются к сорока, звеня с легким мгновенным пением возле самой воды, заледеневшей, но все же мокрой, если тронуть нос. Хороводы из красных и белых пар, листья летающие, холм, где дымили раньше. Нас всех они покрасить хотели сапожной щеткой. Они нас хотели покрасить в черные. Все тело красили насквозь. Они нас всех в черные фигуры превратили. Каждому подойти надо было человеку. Мне красят все тело черным. Рукой мазал парень, он ногу, коленку, БМ. Он показывал, будем спать в разных комнатах. После лицо и волосы тоже красить полагалось. Потом, может, тонкие одежды накидывали, две тряпки тонкие, ПП,
Мы пили там, уже второй подвал заняли, красил уже сапожный с четкой. Нас несколько фигур стало, я не смыла грим. Тройными лесами, бумагой, засушенным укропом, зонтиками, перепонками в нулях, жжением в нижних отделах, клешней засохшего угла созвездия рака, ночью без знаков защиты, в блокноте с железными метками, через овраги, засыпанные кирпичом и мелом, в краске без чертей, в узорах, отражающих глазные поколения безмятежных рамочек. Желтые ковры в фиолетовых полосках по краю. Я в лесу, там косточки покупала триште, покрашены синий. Ай, я видела кота, он в лесу лежал под елкой, он под кленами сидел и вязал на спицах, он на дубе сидел и играл на рожках пластмассовых. Не уходи из моей жизни, одна минута свободы, глоток Моисеева танца за океаны, меня бьет эта галактическая пыль кругами своих солнц, восходящими городами, лабиринтами чела, бьюти, чок. Колесо-то закрутилось у нас над головой серебром своей вокальной силы, засверкало, и сетки мы поднялись. Нематериальной птицей, повтором, знаком серенького, другим чем-то освобождение, поворот дуги чертил вокруг волка моего хорошего. Кошачья лапка нашей чудесной пантеры, чистая порода рыси, красавица рыжая, с кистями на ушах, мордочкой дугообразная, стрелами своих когтей, поражающая рыб, рука номер 3 на моем плаще, на моем мешке, хватающая горло вашей тетради, унизанные бисером ленты, уникальный голос, divine design. Той, кто жил и кусал хлеб моего тела. Приснилась, как гневная лисица, в старом ветхом пальто, в латаном многочисленными звездами рубище, имеющая лапы длиной в 2 когтя, украшенные длинными бусами, красными огненными, прозрачным стеклом, костистыми шариками, пером синей птицы, отнимали самые ценные, что есть в ржавом окне. Мне приснилось, как мне подарили платок из церковного магазина. Они думали, что так сверкает хрусталь. Эта книга, спереди коричневый горох, сзади черный материал, крест, спереди все вышито косыми розовыми голубыми стежками белыми. Мы приподняли порог бытия, подол.
Эти люди продавали лисицу за 3000 рублей. Так дорого. Они держали ее на коленях и смеялись. У нее тело было красивое, не худое. Она не больная была больше. Эти очень старые лисы из страны юрт продавали платочки женские дамам из кочегарки. Считалось, что это чтобы круг водить, а ведь они покупали это в свечном ларьке. Я во сне протыкала это серое, бесформенное, с привинченными зубами, существо облака во многих местах, мятые тучи газа и пыли с кривыми плечами, бесследное исчезнувшее серое сокровище, танец слоновий, немножко неуклюжий вор риса, испуганный путник земли, возвращайся. Эта девочка ела вкусное жаркое, она чистое все взяла себе. Кто-то кинжал кладенец превратил в звездную пыль, в рассыпчатое небо, в груди новые измерения увеличивались, подобно порхающим мотылькам. Метеориты над головой выстраивались, как лестница на четвертое неботело. Я вышла из леса, в руках держала рожок. Я платье смотрела, держала за рукав розовый материал, и вся белая линия вниз опоясывает плечи. Низ платья украшен белой снежной Дед Морозовской пастилой звезд, белой вышитой всякими блестками рисунками, сверкающими огоньками фейерверка, солнышками, серебром, капельками весны, струящимися дождями, цветной бисер нежного цвета, свирелями, летящих красные песен моих. Там драгоценная заря поднималась, там моя душа воспарила к цветнику, синицей я много взяла зелени назад, лишайную чащу трогала рукой. Рукав, как вороний лед, розовое тело змеи небесной, радуги, чела, счастья, судьбой назначенный перелет горы, поклон богу тьмы, на белое притронулось, они сверкали горошинками, они посыпались бирюзой, чистой струей воды, желтые цирконы письма, белое вышитое дно. На мне обитали клопы и жестянки, прозрачные птички, волшебные гусли, кривые подшивки, ботинки из рваного детского счастья. И оттого, наверное, ко мне относились люди с предосторожностями и в комнатах держали подолгу, не пуская дальше объяснений общих. В мире чистых королевских струн меня считали неважной загадкой, кормили укрепительной рыцарской таблеткой, украшения дарили лыжную приключи монетку. А в мире троллей громоздких и великанш-волшебниц считали меня уклейкой, рыбкой рыжей отзывались. В мирах прямых проводов и ароматов тяжких, прыгалками две оси и шкаф, и сундук невозможный. Я взмокла от слез, от натуги окрепла, но солнце осталось в конце перехода. Взять ли мне все свои незреченные мракопесы, связать их канцелярской веревкой? Нате, мол, учитесь, хвостов много, уцепись за любой и взлетишь. Мне снилось, как та девочка ноги поставила на мое картонное гнездо. Она совсем не знала, что она примяла духов, которые внутри. Я кричала на нее прямо, но они потом не смогли даже понять про уважение к малым созвездиям. Мне снилось, как тот гавайский композитор приехал к нам. Он белую одежду поменял на черно-красную,
Она висела на одном плече, но он забрал себе для концерта моих лошадь с хребтом ворона, мою руку, дымящуюся, как гора. Они в этом сне пытались смятое небо расправить на бинты, где даже за черепашьим блюдом стояла синяя лиственница. Не понимали значения. Они до дыр отстирывали свои пятна, и ни капли не сошло. Я же как котик, ростом очень маленькая, ходила среди них, а они только и умели, что сминать личные фотографии, отыскивая в них злое начало. Как все приходящее, глядя сквозь синий камень, сквозь синее стекло твое. Бирюза отыскалась конфетами голубыми, предупреждая свой путь. Ах, вы показывали бирюзу, коралл также. Лишь маленькие зеркала, лишь следами маленького кота. Вы играли на черном роге, волшебство сохраняя. Страна, чью стрелу буду беречь. Поить буду все равно, носить приятную шапочку тоже. Великая магия, сколько песен в небе, мне не спеть их разве? Глядя сквозь синее стекло, глядя сквозь синее стекло, тоненькими копытцами перестукивая, деревья, увитые виноградом, простые формы, принимающие небо, танцуй, скрещивая ноги, рот свой почти бесформенный, щеря, тихо улыбаясь, младенческой простоты достойные, небо, как будто недоделанное даже, как будто чуть простоватое мое небо, но лишь слова «это не небо» повергли меня грусти, преображения, печали, потери. Ваша волшебная радость пусть продолжается. Волшебство, одарившее меня, благодарю. Две, то есть два появившихся, встретились, и вот я, струя, когда тихо течет, неслышно сквозь время, я не испытываю жажды. Они долго стояли без слов, у березы рыдали красной слезой. Не знаю, отчего их сердце боялось. Я потерял имя ваших чистых тайн. Эти женщины все темные. Ух, ах, они выли темным голосом. Одной, что я могу дать вам в ответ на ее приз? Она тормозила. С тебя не надо ничего. Твою заплутавшую душу я сварю в кипятке. Твою потерянную руку я видел в сарае среди клочьев барана. Твою заморыш-ленту я встретила на дереве вечной радости. Я мерзлотой свою любовь вызывала из тьмы без электричества мух. Я из тумана небытия многого варева рыбок консервных видела тебя. Звала заново. Ты ножами себя не загораживала, в мерно темный колодец ночного видения флагов не вносила фонаря. В гражданскую войну в числе прокаженных моя юбка плескалась в речке живорожденной прелестью лица, ног, тела. В южную североамериканскую ночь сверкала пламенем костра за плечами коса смеркающегося неба в сумеречную ночь любви неживущей. Незрячий, не певческий, помогающее лицо зверя лютого, бесправного раба твоего, царевна жизни моей бесправной нынче, бесчувственная природа, упавшее море на вершины гор плашмя, возводящие замки небесные
сокровище тайги. Зачем ты издеваешься над жизнью моей? Ваша душа трепещет бабочкой без крыл на берегу надежды дальней, без посоха. Лежишь и плачешь, слез-то нет. Вы не спаслись этим жутким вечером. Голос, призывающий смирную лень, счастья не отыщет. С кем борется ваше естество? Зачем вы спите в одной компании с беленькой курочкой? Счастья не сыщете с ней. Беленького петушка я вознесла на полку лекарства. В театре бутылок квадратное мне ближе, где сердце с винтовой лестницы стеклянного света на вершину любви моей вечерней. Спина покрыта мехом, имя кличка Фас, зубы покрыты фольгой. Нет тебе имени божедомного гуся, божедомного духа гуся. Щиплет голубую Польшу, уважает санные полеты, любуется звездой, зачумленной лошадкой, вырывается из кустов английского сада. Мое тело рассыплется в прах, вокруг меня темные, костяные, шелковые, водяные, прутиковые дороги померкнут, звезды упадут в ведро покойного Деда Мороза, лед растает в моем сердце, растущем, как червь у факира на шапке. Приказано стреляй, добровольная старая дружинница, облава на волков в Ленинградском университете. Убивай каждого, кто одет в белые кальсоны, каждый, у кого цветы за пазухой спасен, на время тени жующий пряник. Личное оружие сдано, я реализуюсь в буханке хлеба, разломленной во имя голубей вечного льда. Красный флаг вывешен, синий флаг молчит. Присягаю, как товарищи по несчастью, на сундуке мертвеца. Червоные подвязки называем мы словом бранным, а синие шарфики мы оцениваем в целковый. Ворона ты или кто? Ты же жаворонок мая. В цветочек юбка, в руке флагшток для принцесс. Знаки падающих через пропасть с водопадами посредине. Моя любовь безмолвием освещающая своды галереи, поющая лишь потоки танца воды моей, холодной, весенней. Хвосты вырежи из плоти налима, хвосты инкрустировать янтарным холодом, хвостики надо сшить из чумы, хвостами такими надо украсить себя, хвосты сшить из одеял оленя, хвост сделать из ослиного ниток, хвост сделай из конского волоса, хвост вырежи из замши кэ. В нижнем мире хотят преимуществ, голову бреют за полбеды, а в верхнем мире пьют и танцуют, кушают крекер, зовут по именам. Перчено, мочено, золочено, кручено, верчено, почем фунт лиха, а полкило, а четверть, одну восьмую лиха взвесьте. Песчинку морскую дайте, лихо вашего я возьму. Сплел косы берез, нет, подхватил движение между морем и воздухом, воздвиг дерево на ветвях небылицы разные, девы-птицы по своим делам улетели, а дерево выше поднялось, ты украсила тиной болотной, себя выговаривали давненько, давненько. Дерево выше поднялось, он подхватил в полете единицы зла, не совершал опасность, замечал, рассекал у рта, не творил зла никакого.
Вместе даже будем ходить, носить сарафаны бежевые, мутно мне. А я узором вышила дорожку яркую, страшно мне. А я подол конвой украсила. Внизу море, а сам-то на шесте сидел-посидел. Обучиться стремительности косули, ее лающие крики избавят меня от печали времен. На моих куклах написали хрупкое, хрупкие старые вещи, уязвимость и исчезновение во времени, неисчезновение, любовь, бережные отношения, сохранение времени, искусство, космичность, живые обитатели леса. Все, спасибо.